Сказать, что ты мертва, но ты жила лишь сутки. Как много грусти в шутке Творца, едва могу произнести «жила». Единство даты, рождения, и когда ты в моей горсти рассыпалась меня, смущает вычесть одно из двух количеств в пределах дня. Затем, что дни для нас ничто, всего лишь ничто, их не приколешь, и пищи глаз не сделаешь, они на фоне белом, не обладая телом, незримы дни, они, как ты, верней, что может весить, уменьшенный раз в десять, один из дней. Сказать, что вовсе нет тебя, но что же? В руке моей так схоже с тобой и цвет, ни плод, ни бытия по чьей подсказке. И так кладутся краски, навряд ли я, бормочущий комок слов, чуждых цвету, вообразить бы эту палитру смог. На крылышках твоих зрачки и ресницы, красавица или птица, обрывки чьих, скажи мне это, лиц, портрет летучий, каких, скажи, твой случай, частиц, крупиц, являет натюрморт, вещей, плодов ли, и даже рыбной ловли трофей простерт. Возможно, ты пейзаж, и взявши лупу, я обнаружу группу нимф, пляску, пляж. Светло ли там, как днем, или там уныло, как ночью, и светило, какое в нем, зашло на небосклон, чьи в нем фигуры, скажи, с какой натуры был сделан он. Я думаю, что ты и то, и это, звезды лица предмета в тебе черты, кто был тот ювелир, что бровь не хмуря, нанес в миниатюре на них тот мир, что сводит нас с ума, берет нас в клещи, где ты как мысль о вещи, мы вещь сама. Скажи, зачем узор такой был даден тебе всего лишь на день, в краю озер, чья амальгама впрок хранит пространство, а ты лишает шанса столь краткий срок попасть в сачок, затрепетать в ладони в момент погони, пленить зрачок. Ты не ответишь мне ни по причине застенчивости, и не со зла, и не за тем, что ты мертва, жива, мертва ли. Но каждой Божьей твари, как знак родства, дарован голос для общения, пения, продления мгновения, минуты, дня. А ты лишена сего залога, но рассуждая строго, так лучше, на кой ляд быть у небес, в долгу, в реестре, не сокрушайся ж, если твой век, твой вес, достойный немоты, звук тоже бремя, бесплотнее, чем время, беззвучней ты, не ощущая, не дожив до страха, ты вьешься легче праха над клумбой вне похожих на тюрьму, с ее удушьем минувшего, с грядущим, и потому, когда летишь на луг, желая корму, приобретает форму сам воздух вдруг. Так делает перо, скользя по глади расчерченной тетради, не зная про судьбу своей строки, где мудрость и ересь смешались, но доверясь толчкам руки, в чьих пальцах бьется речь, вполне немая, не пыль с цветка снимая, но тяжесть с плеч. Такая красота и срок столь краткой, соединяясь с догадкой, кривят уста, не высказать ясней, что в самом деле мир создан был без цели, а если с ней, то цель не мы, друг энтомолог, для света нет иголок, их нет для тьмы. Сказать тебе прощай, как в форме суток, есть люди, чей рассудок стрижет, лишаясь забвения, но взгляни, тому виною лишь то, что за спиною. У них ни дни с постелью на двоих, ни сны дремучи, ни прошлое, но тучи сестер твоих. Ты лучше, чем ничто, верней, ты ближе, и зримее, внутри же, на все на сто, ты родственна ему. В твоем полете оно достигло плоти, и потому ты в сутолке дневной достойна взгляда, как легкая преграда между ним и мной.